воспета. Она старой сказки воспета, работая, скромно жила, не видела ясного солнышка. Вокруг только грязь и зола, и назвали красавицу Золушкой. Человек не молодой, вот стакающий дорогой, обижает братины, артемоны и мальвины, и вообще для всех людей он отравленный из воды. Знает кто-нибудь из вас, кто же это? А как живет на крыше, летает он всех выше. По сметане мешон, на окошке стужен, круглый бок, рунарный бок, покатился, вот. Бабушка девочку очень любила, шапочку красную ей подарила. Девочка имя забыла свое, а ну-ка скажите имя ее.